Срывается листик последний. К Затонску все ближе зима, и вечер дождливый, осенний, и в инее утром трава. Извозчик тулуп проверяет, треух натянул поутру, и дворник листву поджигает в тенистом Затонском саду. Пустеют по скверам скамейки, морозно на стылом ветру, и скучно темнеют аллейки, и галки кричат вечеру. Плывет сизый дым над домами, и светятся окна теплом. Прохожие бродят тенями, как будто навеянны сном. Гудок паровозный встречает Затонский уютный вокзал, и двери свои открывает для всех, кто так встречи искал. Готовы перо и тетради для новой счастливой главы, и хватит чернил и бумаги для долгой Затонской зимы.